Пристают к отцу ребята, подари нам самокат. Так пристали, что отец согласился наконец. Говорит отец двум братьям: сам я с вами не пойду. Разрешаю вам кататься только в парке и в саду. На бульваре старшего обновляет самокат. Младший брат не удержался и по улице помчался. Он летел вперед так скоро, что не видел светофора. Вот без тормоза один он попал в поток машин. Так и есть, шалун споткнулся, под машину подвернулся. Но водитель был умелым, у мальчишки руки целы. Жив остался в этот раз, слезы катятся из глаз. Можно ездить по бульвару, по дорожке беговой, но нельзя по тротуару и нельзя по мостовой.